Двигатель D2066 LF01 приехал к нам из Европы в конце декабря 2019 года. Мотор комплектный. Когда мы его покупали, он стоял еще на машине. Есть видео его работы, то есть мы его перед покупкой заводили. Видно LF01. Двигатель комплектный весь. Нет только блока управления двигателем. Он в принципе и не нужен. Все всегда все равно ставят свой блок управления. Вот еще один двигатель покупаем вот с этой машины. Желтый тоже попросил завести. Вместе с коробкой забираем. 430, это будет LF01. Тоже работает тихо, все хорошо. Никаких посторонних звуков, дыма нету. Сейчас вот его только что завели. Видно, что все хорошо работает, все замечательно. Сейчас буду проверять коробку передач.